В официальном сервисном центре был произведен ремонт стиральной машины Bosch Max 4. Данная стиральная машина Bosch Max 4 пришла к нам в сервисный центр Deutsche Mechanica с поломкой «Не вращает». Разобрав стиральную машину, мы обнаружили, что есть дефект двигателя, заменили на двигателе щетки двигателя, восстановили коллектор и работоспособность двигателя в целиком. Начали тестировать. После теста машина не грела воду, заменили нагревательный элемент. В процессе проверки загрузили машину вещами, выяснилось, что она сильно трясется, заменили амортизаторы. Потом стиральная машина плохо слила, заменили насос. В итоге, в целом, вышел комплексный ремонт стиральной машины Bosch Max 4. Данная машина после такого восстановления способна проработать еще не 1 десяток лет. Официальный сервисный центр Deutsche Mechanica предоставит гарантию на все выполненные работы.